Всем привет! С вами Женя Арон. После многочисленных прохождений моего курса очень много девушек хочет построить свое бюстье изделие на большую грудь или на очень выпуклую грудь. Поэтому снимаю для вас дополнительный урок с разными глубинами чашки. Есть у меня кость, которая подходит под эту чашку, она немножко шире. И есть кость, которая подходит под эту чашку. Вот она ее сжимает. Обращу внимание, и эта чашка размера С. То есть у меня получается, у них только разная глубина, за которую у нас отвечает ширина нашей кости. Вот в чем разница. Вот эта косточка по ширине короче, чем вторая. И, соответственно, та, которая короче, она собирает чашку больше. Вот таким вот образом. И, соответственно, если поставить эту кость сюда, а эту кость сюда, то мы видим, что у нас есть грудь С размера, но достаточно плоская и широкая. И есть С размера, но достаточно узкая и выпуклая. Вы определяете свой размер груди, подставив либо такую косточку, либо такую. И смотрите, какая вам больше нравится и с какой вы хотите видеть свой бюстье. Сейчас мы будем строить два варианта. Итак, берем сантиметр, промеряем глубину. Глубину своей чашки у меня здесь 19,5. Здесь промеряю. Здесь она 19. Ну, то есть на 5 миллиметриков эти две чашки у меня отличаются. Единственное еще, чем они отличаются, что это повыше. То есть вот эта кость узкая, ей уже не подойдет, потому что она достаточно короткая. И мне захочется ее просто отрезать. Но сама чашка одинаковая с размером вот этой чашки. Теперь я откладываю свою перемычку и хочу посмотреть, как она у меня должна располагаться. Обращу внимание, что я опустила ниже грудь для тех девушек, у которых грудь находится ниже намного, чем линия проймы. То есть в моем обычном чертеже уроке у меня грудь находится практически на линии проймы. Поэтому мне не составляет труда немножечко опуститься вниз и влево и начертить здесь свою перемычку. Для такого образования груди я должна свою перемычку чертить близ своему уровню линии и точки Г7. Обозначу, что это Г7, то есть сосковая точка. Хочу этим уроком решить несколько проблем. Провожу горизонталь, это и есть моя линия груди, через которую я потом промеряю все свои ширины деталек и собираю в обхват груди. Обращу внимание, что на линии груди у вас сжираются некоторые участки, поэтому вы их тоже учитываете или добавляете в конце нашего корсета или в бок. Далее, сделала я линию своей груди. Может быть, чуть-чуть у меня не параллельно, но имейте в виду, что она должна быть параллельно линии проймы. И хочу расположить свою перемычку именно в районе уровня своей груди. То есть тот сантиметрик я буду откладывать на уровне груди. Если я хочу повыше и более такую горизонтально лежащую свою чашку, то я чуть-чуть повыше, ну, то есть плюс-минус сантиметр выше или ниже своей линии груди. Это самое оптимальное расположение нашей перемычки. Здесь моя кость сама задает мне кошачий глаз, то есть выглядит она лучше, когда я ее поворачиваю вот таким вот образом. Начинаю вот так поворачивать, она у меня уже заваливается вниз. Начинаю вот так поворачивать, у меня уже вот этот край начинает давить на мою грудь, и я это чувствую визуально. Теперь прикладываю обычным способом к своей перемычке. Высота моей груди 10 сантиметров, 10,5. Я ее здесь отмечаю. Высота от талии до груди. Я ставлю свою цветную часть косточки, потому что это центр, к перемычке, которую я себе выбрала. Краем своей косточки касаюсь уровня
высоты от талии до груди. Касаюсь. Отмечаю серединку на своей косточке. Чуть-чуть спускаю вниз, потому что косточка у меня будет находиться под этой линией. И очерчиваю правую часть своей кости. Вот здесь у меня заканчивается половинка моей косточки. Здесь пару миллиметров оставляю, здесь пару миллиметров оставляю. Еще обращу внимание на один момент. Если у вас косточка равна вашей чашке, у вас проблем не будет. Если же у вас косточка чуть-чуть короче в этой стороне или в этой, вам нужно обрисовать свою косточку и добавить то расстояние, на которое кость короче. То есть добавить еще к перемычке какую-то часть своей чашки. Далее, если вы когда приставляете к уровню груди и не касаетесь, например, своего уровня высоты от талии до груди, а он у вас, например, ниже, то вам надо обязательно его коснуться и свою перемычку сделать именно по тому образу, который рождает вам ваша косточка. Поэтому здесь у меня достаточно хорошо попадает, 10,5 у меня получилось, и у меня косточка попала практически прям идеально в мой уровень груди. Если же у вас высота от талии до груди больше, то у вас, получается, будет более такой кошачий глаз, и вы спускаете сами нарочито вот эту часть своей перемычки. Очертили. Эта часть у меня будет уже точно определена. Теперь мне нужно найти правую свою часть. Ее я буду, естественно, искать путем глубины своей чашки. Перемычку я срезаю. 19,5. Я откладываю 19,5 и, может быть, чуть-чуть на толщину своей ткани. И делаю здесь засечку. Обратите внимание, как у меня сделана чашечка, когда я к ней кость подставляю. То есть она очень ее собрала. То есть она получается достаточно прям такая сильно глубокая. Соответственно, она у меня раскроет выточку под грудью очень сильно. Мы видим, что у меня большая выточка верхняя нагрудная, соответственно, под ней будет тоже большая выточка. Есть отклонение у некоторых фигур, что ребра очень находятся впереди, и у них тоже большая выточка, но здесь она маленькая, но это очень редко встречается. Имейте в виду, 1, наверное, процент из 1000, но он встречается, и вы должны об этом знать. Поэтому у вас будет не очень глубокая чашечка, но глубокая выточка. Теперь беру линеечку. Я очерчиваю свою первую сторону выточки. Я ее рисую прямо вниз, потому что у нас будет прямая выточка. И я ее буду, собственно, здесь и открывать. Вторую сторону выточки будет рождать мне тоже моя косточка. Ставлю ее сюда. Во-первых, первоначально проведите себе вот такой вот уровень вертикально вниз. Это ваша точечка G31. Это ваша точечка G21. И вот этот уровень рождает вам нашу чашку. Теперь мы видим еще, кстати, что у меня выходит глубина за рамки проймы. Это ничего страшного в большой груди, это нормально. Главное, чтобы она не доходила до бокового шва. То есть 0,5, 1,5 максимально. Этого будет достаточно. Это не страшно, поэтому не пугайтесь этим отклонением. Теперь мы смотрим, как у меня здесь эта косточка располагалась. И я параллельно переношу ее на сторону G31. И как только я касаюсь, параллельно переведя свою кость, уровня G31, мы мерили его вот таким вот образом. То есть у меня косточка мерилась прямо в край. Если вы мерили вот так, и у вас задрото, то вы должны немножечко зайти за пределы. То есть вот у вас ваш уровень G31, у меня он вот, я мерила здесь. И я, получается, вот этим краем касаюсь уровня G31. Немножко спускаю вниз, потому что у меня косточка будет располагаться под швом. Еще раз.
переношу параллельно, касаюсь и остановилась. И обрисовываю свою новую часть половинки косточки. Посмотрите, что произошло. Какую косточку она мне открыла. Огромную выточку под моей грудью. То есть у меня очень глубокая грудь получается у этой чашки. Если мы посмотрим в бок и проведем здесь горизонталь под чашкой, вот здесь, то вы видите, какой период забирает чашка у вашего корсета. Очень большой. То есть выточка может быть до 7 сантиметров. Даже бывает иногда 9 и 10, но это уже у больших размеров груди. Здесь у меня просто моя чашка соберется очень глубоко. Я здесь провожу эту линию. И заново провожу свою линию G5. То есть я ее буду двигать на середину своей выточки, новой выточки. То есть у меня на сантиметрик сдвинется моя сосковая точка, потому что вертикаль вот эта должна делить мою новую выточку пополам. Заново рисую свою выточку. Провожу. И теперь я просто провожу из новой точки G7. Это у меня уже уходит в свою изначальную выточку. Ничего не меняю. То есть у меня просто она сдвинулась. Далее, абсолютно так же, как мы вычисляли высоту чашки и глубину чашки, на основном видео делаем здесь то же самое. 15, 12, плюсуем, 12 плюс 15, 27, и моя высота 13,5. Высота именно вот в этой части. И откладываю я 13,5. Еще обращу внимание на то, что моя чашка тоже диктует расположение моей сосковой точки. Например, если я ее здесь на самой острой части делаю, то вы видите, что у меня по пропорциям она 1, 2 равна где-то 1 к 3. А здесь у меня не 1 к 3. И получается, что я G7 нарочито должна поднять на то расстояние 1 к 3. То же самое моя чашка диктует мне линию груди. Поэтому не торопитесь добавлять вот эти части, пока вы не построите всю свою чашку и не будете проверять уже свой чертеж в конце. Мы определили новую линию, новую точечку G7. Я подсотру все старые, чтобы они мне не мешали и не путали. И так же, как в том видео, я выворачиваю свою чашку и прорисовываю деталь как лекалом. То есть я прокатываю прям таким слепочком ее вот так вниз и вверх, и она у меня касается. Тем самым вы даже видите, что у вас половина чашки уходит немножко вниз. Вот таким вот образом. Зафиксируем. Дальше буду говорить, для чего это нужно. Зафиксировали. Также прокатываю в этой части. Смотрим, как у меня делит мою чашку пополам косточка. Вот в этом месте. И далее прикладываю в эту сторону к своей новой стороне чашечки. Вот. Ровно, ровно, ровно. Прокатываю. Если вам будет мешать бортик, обязательно его срежьте, чтобы вам четко видеть основание чашки, которая касается глубины. Вот так вот. Здесь тоже у меня уходит моя чашка в эту сторону. Здесь чуть-чуть поменьше сделаю.
Из-за того, что у нас раздвигается выточка, сопряжение чашки внизу раскрывается. И тем самым у нас, получается, дольки раскрывают наш рисунок. Сейчас я срежу бортик, который мне мешает вам показать, как трансформируется чашка, когда мы ее раздвигаем на такую большую выточку. По идее, когда мы делим свою чашку пополам, это и есть наши две детали лекала, только не оформленные ВТО. Поэтому я ее выворачиваю и складываю, как бы, грубо говоря, пополам. Смотрим. Я прокатывать буду еще раз. Прокатали. Плоско, плоско, плоско прокатали. Видим, что чашка рождает новую линию. Здесь же обязательно должен прямой угол. То же самое здесь. Еще раз прокатали, прокатали, плоско-плоско прокатали. И заново прочертили свою линию. Прямой угол. Зафиксировали. Теперь, чтобы вы не путались, сразу я здесь примерно нарисую, где у меня будет корсет. Очерчиваю линию именно корсета. То же самое здесь. Перемычка. И очерчиваю линию корсета, которая у меня повторяет мою кость. Если мы не повторим кость, то она будет ткань тянуть за собой и создавать нежелательные нам складочки. Теперь проверю правую сторону. У меня здесь немножечко уехало, поэтому здесь выехало вниз. То есть я это поднимаю сюда. Это сопряжение. А здесь чуть-чуть подниму. И видим, что у меня получается. У меня практически попало в мою высоту. То есть если мы путем снятия лекал с чашки получили ту же самую величину, все у нас в порядке. Здесь мы смотрим, у меня маленькая погрешность, но и обратите внимание, что здесь у меня ушло вниз. То есть мы понимаем, что если у нас была новая линия, то и здесь у меня будет новая линия. Обращаем на это все внимание при оформлении своей чашки. Так как я подняла свою точечку Г7, я подстираю свою выточку. Здесь я немножечко все-таки оставлю. Теперь очерчиваю по середине своей чашечки и буду равнять вот эти части с этими. Обратите внимание на то, что у некоторых чашек вглубь уходит вот такой вот загиб, что рождает иногда выточку вот в таком вот ключе. То есть вам приходится ее углублять. Сейчас посмотрим, нужно ли это мне. Можете взять свою чашку, прокатать до выточки, перенести и прокатать дальше. У меня не хватает всего лишь 3 миллиметрика, поэтому я их тут чуть-чуть заберу. Ну, на толщину, в принципе, не должно. То есть мне уже ее хватит. То есть вот эти свои части я уже могу спокойно обводить. Но пока я этого не буду, пока не проверю сопряжение. Либо лекалком, либо вручную проводите фигурный свой рельеф. Сюда, в области, смотрим всегда, как ваша чашка выглядит, когда вы ее в профиль, и прям рисуете с нее эти рельефы. И то же самое в другую сторону. Это у меня будет новая моя сосковая точка. Ничего страшного, что мы ее подняли на сантиметр. Грудь мягкая, поднимется, и красиво все у нас выйдет. Теперь я черчу свою верхнюю часть и ту часть, которая у меня уже точно не меняется, внизу. Вот так.
Следующее я буду сейчас делать сопряжение. Возьмем кальку и переношу сюда. Мы видим, что мне хочется чуть-чуть свою линию сопряжения поправить. Вот так. Здесь можно тоже чуть-чуть. То есть вот в этой части я ее еще буду чуть-чуть убирать. То же самое здесь могу очертить. И чуть-чуть выпрямляю свой угол. То есть детали моей чашки находят на детали моего корсета в этом случае. Обязательно проверяем, чтобы эти две линии нам были равны. И в этой части я не буду пока соединять, потому что у меня будет трансформироваться моя чашечка. Далее вы на чашке примерно отмечаете свою верхнюю деталь, как вам хочется, чтобы она выглядела, и смотрите, нравится ли вам ваша чашка в таком расположении. Если нет, можете рисовать какие-то фигурные, резать вот так, моделировать свою выточку. В общем, через точечку G7 переносить все свои линии рельефа. То есть, если вы хотите перенести в эту сторону вот этот рельеф, и чтобы он у вас уходил сюда, то вы берете этот кусочек и переставляете сюда. Главное, чтобы у вас было сопряжение. Но обращу внимание, если мы переносим рельеф сюда, здесь у нас уплощается наша плоскость, поэтому она затребует у вас дополнительную какую-нибудь выточку, и вы можете, например, перенеся сюда рельеф, его сократить, а сюда какую-нибудь выточку, допустим, добавить. Теперь я просто отложу произвольные 3 сантиметра для своей верхней части, для вот того, чтобы заново этот момент очертить. Параллельно и произвольно очерчу вот свою верхнюю часть детальки. Теперь по точечкам, которые у меня были изначально, которые мне диктовала моя выточка и чашка, соответственно, потому что я должна надеть на чашку свое лекало. Стыкую с теми точками, которые также образовывает моя чашка. Вот они. Вот таким вот образом. И видите, что происходит? Тоже чуть-чуть хочется ее сплавить. И тут тоже чуть-чуть хочется ее сплавить. То есть я в эту сторону добавляю, в эту сторону добавляю наверх, в эту сторону добавлю и в эту сторону чуть-чуть добавлю. И старые свои показатели подстираю. Теперь берем фломастер и точно знаем, что у нас вот здесь уже точно ничего не меняется. Вырезаю свою правую часть верхней детали чашки. Приставляю ее сюда и переношу вот в эту сторону. И обвожу заново. Здесь также могу очертить. У меня здесь получилось. И мои детальки, мои чашки готовы. Мы нашу чашечку очертили. Теперь, что у нас получается? У нас вот это расстояние добавилось, точнее раздвинулось, и вот это расстояние раздвинулось. Раздвинулось, получается, целых 3, 4 и 3 сантиметра. То есть 4 и больше. Даже мы съели с нашей линии талии. Соответственно, я должна уменьшить свой боковой шов максимально. И чтобы все было равномерно, часть отправляю назад. То есть 70% я буду добавлять
в свой боковой шов и 30% назад. Также обращу внимание, для больших объемов груди и прямого стана не нужно делать большой отвод. То есть здесь у меня он достаточно небольшой. Теперь свои 4 сантиметра мне нужно добавить сюда, сюда и сюда. Здесь как раз можно прям сделать больше, прям прямой силуэт. Это будут новые мои линии корсета. Сюда. Этих уже не будет. Я их стираю. Добавила я здесь, я вижу 2,2. Мне еще нужно будет также 2 сантиметра отправить сюда, потому что здесь у меня уже очень захлопывается свой бок. Чтобы не делать его сильно прямым, я отправлю на выточку. Отправлю также, например, 1,5 сантиметра на выточку. И еще тут 7 миллиметриков, которые мне еще надо доотправить, чтобы получилось в общей сумме 4,3, которые я забрала отсюда. 1,2, 2,2, 2,6, 3,3 и 4,2. Все верно. И добавляю к своему корсету. И очерчиваю уже абсолютно новые линии. Покажу еще момент с широкой чашкой. Насколько у меня с широкой чашкой практически одинаковая глубина, сократится выточка. Смотрим, что эту чашку совершенно не сжимает кость, то есть она остается почти плоской. Что нельзя сказать об этой чашечке, когда кость ее собирает. Посмотрим, как это происходит с этой чашкой. Те же, например, 19 сантиметров глубина нашей чашки. 19,5. 19,5. Делим пополам кость. Вот она здесь. Отправляем сюда. Уже вот здесь у меня моя выточка. Параллельно переношу до уровня Г31. Вот моя середина. И вот здесь моя выточка. То есть насколько влияет узкая круглая кость или широкая пологая кость. То есть она закрывает нам выточку или раскрывает нам выточку, чтобы вы этот процесс понимали и знали, что нижняя часть при смыкании должна повторять полностью нашу кость, чтобы не было никаких у нас горизонтальных линий. Проверяем полностью его еще раз на всякий случай и можем уже вырезать лекало. Вот я смотрю, она у меня уже прям даже здесь идеально подходит. И то же самое с этой стороны. Уже идеально подходит. Также можно прокатать верхнюю часть и посмотреть, как эта деталька садится. То есть вот эти 2 миллиметрика это вам на толщину ткани. Теперь вы можете приступать к построению чашки на полную и объемную грудь.